Уже... Уже... Все, там никого не вижу. Его, если брать, то на лодапку и поднимать. Полностью целую, да? Потому что там... Женя, а удавкой нормально можно будет продеть, да? Первый заместитель начальника аварийно-спасательного отряда специального назначения майор службы гражданской защиты Кисельский Николай Константинович. Значит, вчера в аварийно-спасательный отряд специального назначения поступило сообщение о том, что не доезжая мыса Херсонес в направлении бухты Казачьей с высоты в море упал автомобиль. Значит, на место прибыла группа аварийно-спасательных работ. В результате разведки была обнаружена женщина которая не могла передвигаться самостоятельно. Значит, при помощи носилок женщину подняли наверх и передали бригаде скорой помощи. Соответственно, был, была оказана первая медицинская помощь, доврачебная, с обезболивающим, и была передана для оказания дальнейшей медицинской помощи. Значит, в дальнейшем э, группой водолазно-спасательных работ аварийно-спасательного отряда по указанию э, начальника отряда было обследовано, э, Авто, данный автомобиль был обследован на предмет наличия в нем э, людей. При обследовании было выявлено, в том, что людей там не находились. Вот, и в дальнейшем проводилась операция по поднятию этой машины. Также принимали участие наши водолазы, которые заводили стропы, э, чтобы поднять этот автомобиль. Ориентировочно машина упала с, э, с высоты около 30 метров. Вот, то есть машина восстановлению не подлежит. По предварительным данным женщине помог выплыть из автомобиля рядом проплывающий дайвер. То есть это очень хорошо, что наши граждане не оставляют в беде терпящих бедствия, как и на воде, и так и в горной местности.